Я посмотрел на тарифы пока глубоко не вникал меня вот интересует такой вопрос какова доля жука в тех тарифах которые нам показали сколько из этих из два тарифа будет отчисляться жуку процентным и объемным отношением? то что я смог проанализировать за 12 месяцев жука я хочу сказать что ни копейки мы не получили а от партийной планы имеем только полтора миллиона убытка. потому что сегодня на сегодняшний день мы Всем нашим подрядчикам, в соответствии с договорами, которые подписали в начале, прошлого, ну, в начале своей деятельности, опять, я подписал, обязаны закрывать объемы в том виде, в мы не выполнили. Получили мы квартплату или не получили. Мы не получили полтора миллиона квартплаты, которые э, просто люди не перечислили. 9% не избираемости не, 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 не платежей по квартирной пар, плате. Оказалось, что вот этот перепост по наличию по цене тарифа и по фактически выполняемой работы привел к необходимости ежеквартальной в прошлом году. А в этом году, надеемся, мы изменили только порядок первого счета э, в сторону уменьшения. То есть не Если мы не получили денег в полном объеме, мы, не, мы на, эту сумму не выполнили работы. Если мы их не выполнили, мы обязаны человеку вернуть, следующий, поставить коэффициент использования есть, этого тарифа, тот, который получился по предыдущим фактам. Так было в прошлом. В конце года наш исполнительный комитет, уважно выслал уже наше замечание из Жука, внес поправку и растянули это удовольствие отчетность на, на полгода. Мы когда проанализировали, получилось, что еще хуже, потому что по одной статье, как по точной ремонт там был год. Когда состыковали, получается, ну, в общем, год теперь будет. Мы теперь имеем постановление, которое в течение года имеем право собирать составляющие тарифа и подвести итог, но в следующий год будем работать с тем коэффициентом, который получится в итоге. Давайте я по-другому сформулирую. Давай. Из 56% накладных радкодов, которые заложены в тарифах. Ваших сколько? Значит, Ну сегодня... такого не может быть. Например, товарищ, еще хочу сказать, значит, мы да. рассчитывали на полтора миллиона да. доходов. Церинь, потому Церинь, что Церинь, вы заключаете прямые договора и на оказание Церинь, услуги, я, которые... Я, я хочу сказать, что когда, когда составлялся этот сколько же отдавать нашим подрядчикам? Отминусовали ровно столько, сколько заложено было по неприход от, от населения. И ни копейки больше. Вот было заложено не, не, на районе 16%. Их 16% и поставили. У меня огромная просьба, Сергей Алексеевич. Если бы мы их собрали, то что бы доход. Не собрали, то что Я абсолютно ценю вашу структурность и только за это. Если есть какие-то детали, давайте мы договоримся. Мы, мы, нас никто не куда в Мы вам дадим э, ответ удобно для вас по-моему. Отвечаю. Усер... А, нет, нет, что с вами происходит? Да? Да. Не спешите. Я, вас так... понимаю. что это Наполеон, я понимаю, что... Он сейчас, право, сейчас я скажу. Я так и, и Значит, э, и, есть ответ. Ответ – нисколько. То не есть а я, могу сказать, что да, тут есть накладные расходы, которые я вам озвучил. В этих накладных расходах, когда мы Вашему экономическому отделу доказывали, сложены и в том числе и деятельность жука собрана. Отчасти. В эти 59% они входят mm -hmm. от заработной платы. Это не смертная стоимость, от заработной платы. Но э, вот прошлые годы показало, что из, не, тот процент, который мы получаем, не оплата от, от населения, он практически все это сильно. Жук, не, жук действовал от, mm -hmm. на доходах от обслуживания, абонентного обслуживания старых долг. Mm -hmm. этим, этим только... Как-то еще прожили. Ясно. Сергей Федорович, ну в этом ключе тогда вот такой вопрос. Прошел год существования ЖУКа. Ликвидировали ДЭС, создали ЖУК. Какой эффект от существования ЖУКа? Что изменилось вообще? Как, как, как потребитель я изменений не вижу. Сергей Антонович сейчас говорит, что ЖУК ничего не получает от тарифов. За счет чего тогда существует это предприятие? Убытки накапливать. Завтра мы опять его будем ликвидировать. Не проще ли ликвидировать предприятие, отдать э, с, обслуживание частным предприятиям? Пусть они конкурируют, пусть... Предо предлагает нам другие тарифы. Почему мы непонятную структуру содержим, которая непонятно, что нам приносит? Сергей а вот как можно какое-то объяснение, ну, экономический эффект от деятельности данного предприятия. Я, как депутат, вижу только продолжение истории с ДЭЗом. Что депутат обращается, получаешь отписку. А эффекта от этого, как бы, непонятно. Вообще, существование управляющей компании. Чем она управляет? Я не могу комментировать ваши... Выборы по отношению к качеству работы жука и целесообразности работы такого предприятия, вы знаете, для того, чтобы видеть, нужно сохранить видеть. Я думаю, что это не формат сегодняшнего обсуждения, что сделал ЖУК и какая финансово-экономическая составляющая. Это не секретные данные. Мы обсуждаем сегодня совершенно другой вопрос. И у меня огромная просьба работать в формате обсуждения данных. Прошу, Игорь Иванович. Сергей Федорович нельзя обсуждать принятия тарифа, не обсудив вопроса контролем за использование этих средств. Мы говорим о том, что есть предприятие, которое берет деньги населения. Куда оно их направляет, неизвестно. Для того, чтобы потребитель проверил, он должен приложить титанические усилия. Основная масса населения не имеет знаний определенных для того, чтобы проследить движение средств. Основная масса населения не знает о существовании правил утримания будинки. Я как депутат попытался разобраться в этом. Обращаешься к данному предприятию. С просьбой предоставить информацию, в ответ получаешь, что э, ну, в грубой форме посылает куда подальше. Сергей Федорович, вот как бы для меня, как депутата, непонятно, как, част, как коммунальное предприятие относится к депутату. Вот хотелось бы сейчас, для того, чтобы вот дальше как бы поднимать вопрос тарифов, передавать эту информацию населению, нужно понять, как... Э, Представляет себя, то есть в каком качестве руководитель коммунального предприятия представляет э, депутата. Кто такой депутат для руководителя предприятия? Вот можно четкий ответ, чтобы мы дальше понимали, зачем мы здесь собрались, какую роль мы вообще как депутаты, мы легитимизируем решение исполкома, либо мы там под, на подхвате у работников коммунальной сферы. Можно четкий ответ. Как руководитель коммунального предприятия представляет себе роль депутата? Кто он такой для руководителя? Слышали? Я не могу комментировать ваш вопрос, кто из присутствующих даст ответ. Ну, вы. Так, так у меня к руководителю предприятия вопрос. Больше Конечно. Шеи, э -э -э но... но я понимаю, что... У меня к Сергею Антоновичу вопрос. ответ, вот, Человек даже так серьезно относится, даже руки трутятся. Извините, это нормально. Но мне кажется, надо было секретарям четко двумя словами ответить. Да не Если не готов, если я не то, в удобной сериан, форме еще... надо ответить человеку. Степан Иванович, прежде чем вы будете отвечать, я вам хочу обратить ваше внимание на то, что размазанность Сергея Антоновича заключается в скрупулезности подготовки этих цифр. И проповерьте мне, весь э, ну, персонал детальнейшим образом, я скажу, за короткий промежуток времени. Мы не обсуждаем сейчас детали, где мы четко определили для себя проблемы, в том числе и по формированию составляющих. -то. Спасибо. Я... Мы сейчас об этом абсолютно открыто говорим. Я... Нету совершенно никаких секретов. Меня, ну, как местного голову всегда удивляет вот, непонимание депутатов городского совета. Я категорически против. и Иванович уже неоднократно обращается. Или это срабатывает какие-то э, персональные э, отношения? Я категорически против. Или здесь есть какой-то конкретный, конкретный момент. Сергач, прошу только коротко, что мы выясняли здесь отношения. Ну, коротко, я тоже депутат, по большому счету, да. И э, своей деятельности как депутат. Я всегда регулировал тем, что есть. Люди, которые должны получать какие-то услуги. Есть люди, которые эти услуги организуют. Можно не разматывать. Скажите, если, пожалуйста, как. Если депутат понимает только часть, он хочет быть красивым для людей, но при этом сплюет набор на тех людей, которые выполняют эти услуги. я этого не понимаю. Я не хочу вас критиковать не имею этого. того. Не имею. Это Поэтому ответ, ответ будет такой. Я вас ни разу не посылал и, и отвечал с по помощью моих специалистов. Сергей Антонович, да? я попросил, по я попросил дать четкий ответ. Как вы воспринимаете депутата? Кто такой депутат для вас? Я вам ответил, нет, вы, я хочу поднять. Сергей Федорович, Сергей Федорович, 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 Федорович давайте так. Сад. Это не детский сад, это эмоции. Я к вам обратился по поводу дома 36 на пятом микрорайоне. Вы сказали, что разберетесь. Разбирались, разбирались. Получаю ответ, что никакой крыши ремонтировать не будем. А мы говорим о чем, о тарифах. Сергей Федорович, я... Подождите, Сергей. Сергей Федорович, мы должны понимать, можем мы, как депутаты, влиять на систему, ситуацию или не можем. Я пишу заявление не просто так для того, чтобы бумаги морать, а для того, чтобы выч... определить четкий механизм проверки использования средств. А у нас получается, что мы тянем в одну сторону, э, ВОЗ, а коммунальщики одеяло на себя. Если мы поним... хотим разобраться в этой сфере, если мы хотим и перемен в городе, в коммунальной сфере, то мы должны работать вместе. Я четко пишу заявление на основании материалов, которые изложены в нормативных актах. Прошу дать нормальные ответы. А мне дают ответ. Я получил э, цифры по поводу использования средств по моему дому, где я живу. Проанализировал их. И прошу дать очередную информацию. А меня что делать? А меня посылать к тому ответу, который дали раньше. То есть смотрите статью первую. Если начальник не прав, смотри статью первую. Сергей Антонович, вы являетесь работником коммунального предприятия, которое создано Лазовским городским советом. Если вы не понимаете этого, то территориальная громада ваш работодатель. Если вы хотите работать нормально, так слушайте представителей работодателей. А у нас получается что работодателя грубо... Серьезно, вы, вы, например, на планерке. Если бы у вас была планерка и ваш подчиненные на предприятии. Ну, дайте, дайте договориться. С вами вот, вот подчиненный вам говорит, Сергей Федорович, ты неправильно к нам ко мне обратился. Но обратитесь согласно другого законодательства. Ну, Он будет работать. Я обратился к начальнику отдела, который принимает текущий ремонт. Сергей Федорович, дайте я выговорюсь и все. Я, при... При... Давайте подождем. я при... обратился к начальнику отдела, который принимает текущий ремонт и техническое содержание. Логично? Этот человек должен отчитаться, принимала ли она работы по техническому содержанию. А что в ответ получает? «Шановный депутат, ты неправильно до меня звернулся». Вот как это правильно, когда наемный работник, представителю работодателя, такое отвечать. Вы бы это нормально восприняли, Сергей Федорович? Да, нормально. Так может быть надо что-то поменять, вот этой бумагоморательстве, и мы не будем производить кучу бумаги, потому что лес люди рубят, для того, чтобы мы на этих бумагах что-то печатали. Надо нормальную синхронизировать нормальную работу. А мы о тарифах говорим, мы о элементарном контроле за использование средств не можем договориться я еще раз с уважением отношусь к каждому депутату без продолжения. Каждому, еще раз повторяю, каждому из 50. -ти. Меня всегда ну, обижают вот, такие моменты, когда э, руководители коммунальных предприятий или замы э, местного головы, или начальник управления, ну, к сожалению, не находят общего заказа с депутатом с городского совета. Категорически недопустимо, моя точка зрения. Давайте мы как бы более конструктивно. Татьяна Олеговна, если нужно, то есть, ну, наверное, она болела. Если нужно, у нас, есть, у нас есть соответствующая комиссия. Но вынесите вопрос, спокойно разберитесь в ситуации. Если не хватает таких форматов встреч, давайте мы проводим чаще такие, э, такие совещания. По любым вопросам, глобально. Но э, сегодня при э, таком э, форуме, э, форуме говорить о э, персональных завернениях и непонимании в ответах, я извиняюсь, снова буду. Занимается. Так кто повлияет на это, скажите, вот мне ну, надо вообще вот этим заниматься. Постоянно пишешь, зачем ты пишешь вообще? Мне это от этого, я никакой пользы от этого не получаю. Не материально, морально хотелось бы получить, что что-то изменил. А у нас получается, ты ничего не меняешь. Я с Андреем Николаевичем разговаривал по поводу формата общей комиссии. Я ему предложил, это было месяц назад. Мы встретились, обсудили. Давайте проведем совместную комиссию за правовых пытаний, жилого коммунальных пытаний. Выскажем все, что у нас есть. Найдем общее понимание, как влиять на ситуации у нас дефектные акты непонятно по поводу чего составляется должен быть сезонный осмотр они не проводятся я ну вот с этого я все я надо с... начинать так... Я... так тарифы зачем мы тарифы принимаем если мы не можем их контролировать я... давайте ну, давайте протокол Я, если вы сформулируете свое обращение или свое предложение по вопросу скажем так обращений по отношениям... <ган> <ган> у меня есть предложение, Руководитель коммунальных предприятий, <клышко> это день разговор, Татьяна Сергей Петрович, у меня есть предложение по этому поводу, чтобы закрыть тему. Давайте так, вот смотрите, есть закон про развернение депутата Мисской Рады, да, и про развернение громадян. Если Коломоку приходит хоть один такой бельбердовый ответ, да, то есть любой чиновник, который получил от депутата запрос, даже если это не в его адрес, обязан переслать этот запрос по адресу. Давайте хоть один приходит ответ бредовый, типа, что вот мы вам дадим план, которого нету, да, и вы сразу катаете этому человеку выгод публично на сессии. Этот вопрос снимется раз и навсегда, я думаю. Ну, что у вас такого, -эмоции, но... Нет, это не